За мной лесной олень, по моему хотению, помчи меня, олень, за страну оленью, где сосны рвутся в небо, где пыль живет и небо, помчи меня туда, лесной олень. Моя Маша – одна из первых ребятишек, кто получил помощь и поддержку в «Импульсе» в 2018 году. Нам очень повезло, что судьба привела нас именно к вам. Мы занимались почти 3 года. Замечательные воспоминания, чудесные специалисты. Мы старались пройти все возможные направления и интенсивы. Столько лет прошло, без преувеличения, каждый день и через день. Говорю спасибо вам всем огромное. Сейчас Маша заканчивает 3 класс. Она хорошо учится, прекрасно разговаривает. А мы пришли в «Импульс» в 2,5 года, не говоря ни одного слова. Сейчас дочка хорошо рисует и поет. А самое главное, и у Маши, и у ребят, кто с ней ходил вместе, мы общаемся. Я заметила, что ваши выпускники умеют учиться. Через настроение, через желание. Но если надо, то надо. Очень работоспособная, во многом старательная. В 1 и 2 классе тетради были на выставке прописей в школе. Ваш центр заложил основы, отношения и радость от общения ребенка и преподавателя. А как вы нас встречали? Каждый раз радостно. «Маша, здравствуй!» Мы всегда ощущали, что только нас здесь ждали. Спасибо! Вернемся на лето домой в Сочи и зайдем в гости.